Так, да, я запись включил. В общем, смотрите, дальше мы идем. Понятно, что надо будет повторять вот местоимения, да. Их надо будет вот хорошо заучить. Вот у меня вопрос. Скажите, пожалуйста, вы местоимения теперь на автомате все вот точно помните? Вот все те, которые, ну, пока трое, да, здесь. То вы не путаете местоимения, у вас все же отложилось на автомате. Если на автомате 5, если нет еще там, ну, там четверка, тройка, двойка, вот кто как себя оценит. Если 5, да, вы без всякого сомнения помните уже местоимение и всегда воспроизведете. Вот. Есть проблемы с местоимением. То есть вы их уже не путаете. В любой момент вы скажете «да». А теперь смотрите, есть формы времен. Ну вот, вот эти вот формы усвоили, хорошо усвоили. Вот. Есть проблемы с этим? С настоящим, с будущим, с прошедшим временем. Вот берете любой глагол и как бы можете просклонять. Ну давайте сейчас мы потренируемся тогда дальше, да. Смотрите, давайте, ну, исходя из этой таблицы, смотрите на местоимение и будем употреблять теперь с аффиксами сказуемой формы. Ну, допустим, давайте так. Я, ну, играю, играй ойна. Давайте просклоняем. Ойна, играй. Допустим, я играю. Давайте мы пропишем. Как напишите? Я играю. Вот по-хакасски. И следующая фраза, да, Юлия Урте. Следующая фраза «ты играешь?» Вопрос. «Ты играешь?» Вопрос. Как спросите? «Ты играешь?» Я играю. Мин ойнапшабан. Ты играешь? Вопрос. Как пропишите? Орте. Сарин орте. А теперь следующее. Ты будешь играть? Да, син ойнапшазыңмы? Орте. Син ойнапшазыңмы? А теперь ты будешь играть? В будущем времени ты будешь играть? Орте Сарина, син ойнирзма. Теперь мы играли в прошедшем времени. Мы играли. Мы играли. Мы играли. Так, синой нирзма, это ты будешь играть на ты. Мы играли. Так, мы играли. Орта саринда пис ойнабыс, мы играли. А теперь вопрос. Они будут играть? Они будут играть? Вопрос. Они будут играть? Они, смотрите, олар, будущее время, да, будут, вот смотрите сюда, и аффиксную форму, да, вот отсюда выбираете. Ну и выбираете вот вопрос отсюда. Они будут играть? Так, ойнир. Так, Сарина немножко неверно. Так, ойнир правильно, но олар. Олар, зер, смотрите, это у нас относится вот сюда, да, на вы. На вы. А если они, олар правильно, тогда орта, вова, орта. А теперь правильно, олар ойнир, ойнирлербе. Да, а теперь смотрите. В хакасском языке вот этот в слове ойнир, там ведь получается ойне, твердое гласно, да, в конце как бы слог и.
На самом деле, конечно, надо будет соблюсти корневую твердую гласную, да. Ойнирлар должно быть, да. Ойнирлар, б. Не ойнирлер, б. В разговоре так говорят, да, действительно, вот вы очень часто услышите, говорят ойнирлер, б. Но грамматически надо писать правильно ойнирлар, ба, через ба. То есть нужно соблюсти закон сингармонизма по твердым. Но я так чувствую, что вы здесь ориентируетесь. Ну, конечно, надо будет доводить теперь это до автоматизма, и мы пойдем дальше. Теперь будем уларой нирларба. Да, теперь правильно, Юля. Амды орте. Смотрите, дальше. Давайте я вам сейчас предложу все-таки следующую таблицу, и мы эти же фразы сконструируем только исходя из дополнительного компонента. Ну, допустим, давайте мы рассмотрим вот эти вот дополнительные аффиксы. Мы их где-то проходили, я каким-то образом их упоминал, об этом говорил, но давайте теперь более точно. Смотрите, в хакасском языке, если мы хотим обозначить где-то место, вот допустим, да, в городе, в русском языке место обозначается с помощью предлога в городе, допустим, да, в Абакане, в Москве, допустим, еще и другие предлоги, допустим, да. В хакасском языке обозначение места всегда да, де, та, те. Где это аффикс увидели, обозначает место. Ну, допустим, мы здесь видим, прописал я Алда для примера. Ал, деревня, Алда, в деревне. Кölь, озеро, беру по мягкости. Кölьде, то есть в озере, да. Хам, буквально шаман, хамде, у шамана получается. Вот смотрите, у шамана, да, в русском языке, когда мы хотим обозначить, у кого у шамана, то есть там, где живет шаман, место, где находится шаман, в русском языке мы употребляем предлог у. В городе, да. Но в хакасском языке, вот если в русском языке и предлог у задействован, и предлог в2, там разные предлоги в зависимости от слова, да. В хакасском языке на все эти случаи да, де, та, те, все, других вариантов нету. Это место. Именно эти аффиксы обозначают место. Ну, допустим, стол. Стол де. Значит, место, где вот на месте место стола, да. Диван, диван де. Вот на диване, да. Там туре, дом, туреде, в доме, да. Ну и так далее. И теперь смотрите, давайте мы теперь сформируем фразу такую. Мы знаем, вы должны знать глагол «живем». Шурте, живи. Шурте, живи, да. А теперь сформируем предложение. Я живу в Абакане. Я живу в Абакане. И смотрите, я, да, но в Абакане имейте в виду, вот, сначала, конечно, ставим вот этот аффикс, а потом только уже пристегиваем глагольные аффиксы. Поняли, да? Вот давайте сформируем теперь это предложение. В Абакане. Я живу в Абакане. Так, Юля Урте. Мин ахбан. Вот смотрите, ахбан. Корень слова да, место, где человек живет. Шуртап щам. Настоящее время. Мин шуртап щам, да. Урте. Теперь давайте. Я живу в Москве. Я живу в Москве. Как пропишите? Орте, Сарина. Мин Москвада, шуртапщам. А теперь давайте пропишем Япония. Пропишем страну, да. Я живу в Японии. Ну, давайте пропишем Россия, конечно, да. Пропишем еще Хакасия. Давайте, кто что пропишет. Берем Хакасия, Россия, Япония. Вариант 3. Мин Москва, да, шуртапщам, да, Урта Юля. Россия, Хакасия, Япония. Да, мин Япония, да, шуртапщам, Урте, Хакасия, да. Вот, Юля, смотри, Хакасия,
Да должно быть. Да. Хакасия, да. Хакасия. Почему да, а не де? Дело в том, что хакасия, сам звук и а в хакасском языке, в русской каллиграфии пишется как я, да, одной буквой, а в хакасском языке оно реально звучит как, состоит из двух звуков. И а. Хакасия. Поэтому идет по твердости. В иноязычной лексике берите за внимание только последний слог. Да, Хакасия, допустим, да, и все. Япония, Россия, допустим, везде А. Если было бы, допустим, Корея, США, Германия, в общем, можно какие-то примеры, если на Е, на мягко заканчивается, да, тогда вот, или Кувейн, допустим, Кувейн, Эйн, там уже помягче. Кувейн Д будет, да, живу в Кувейне, допустим, да. Ну, в общем, идею поняли, идея места. А теперь напишите, я сижу на диване. Я сижу на диване. Да, орта мин диван дочим. А теперь задайте вопрос. Ты где живешь? Вопрос где? Хайде. Хайде это где? Ты где живешь? Задайте вопрос. Где ты живешь? Сформируйте хайде я дал подсказку, а все остальные слова вы сформируйте вот из этой таблицы. Они тут есть. Ты где живешь? Ты по-хакасски как будет син? Где? Сначала ставим вопрос, да, хайде орте. Хайде чуртапшазам орте. Тут можно правильно, допустим, не обязательно говорить син, да, местоимение второго лица, потому что аффикс зын уже включает в себя второе лицо. Поэтому можно спросить просто хайде чуртапшазын. И понятно будет, что спрашивает это обращение ко второму лицу. А давайте вы где живете? Вы. Не ты где живешь, а вы где живете. Вы обращаетесь к старшему человеку, спрашиваете, вы где живете? По-хакасски. Орте серер, правильно. Хайде где? Чуртапща зар, да. И можно будет ответить, допустим, Мин ахбанды чуртапщам. Ахбан по-хакасски абаканда. Ахбанды чуртапщам. И можно ответить даже улицу. На такой-то улице. Улица это все равно место. Скажем, Щетинкин. По-хакасски улица это Орама. Сейчас. Орама, да? Орама улица, да? Вот это улица. Им я бы ответил Щетинкин Орама Д. Вот по улице, вот смотрите, по улице Щетинкина живу, это все равно место, да, по улице Щетинкина. То есть место, где я нахожусь, это улица Щетинкина. В хакасском языке применяется аффикс да, аффикс места. Мин Щетинкин Орамаде Чуртапщам. Я живу по улице Щетинкина. Вот, смотрите, сегодня мы уже разговариваем, да, мы 3 предлога употребили в русском языке. У шамана, допустим, в Москве и по улице, да. А в хакасском языке все вот эти 3 предлога объединяются, указывающие на место, объединяются вот этими да, де, та, те. Ну, логику да, де, та, те, я надеюсь, вы понимаете. Да, де примыкает к звонким. Фундаментальное правило вспоминайте. Та, те примыкает к глухим. Я думаю, теперь вы это все знаете. Ну и по твердости, по мягкости тоже, надеюсь, вы теперь понимаете, что да, та к твердым основам примыкает, де, те примыкают к мягким. Всегда помните, это фундаментальное право хакасского языка. То есть всех тюркских языков, не только хакасского. Так, давайте еще раз потренируемся. Так. Я пишу. Допустим, я дома пишу. Дома иб. Я пишу дома.
Второй вариант, я сижу дома. Но сижу, тут уже вариант есть одр, да. Я сижу дома. Как напишите по-хакасски, да. Мин ибде пасчам, да. И сижу дома еще пропишите. Ну, как бы некорректно, конечно, вот мин ибде пасчам. Ну, лучше, конечно, сижу. Давайте, я сижу дома, да. Сформируем. Я сижу дома. Дом иб. Так, одр шабан, урте, но где? Юля, так, пропишите. Дома. Дома сижу. Да, Сарина, правильно, вот форма М. Так, давайте я сейчас, наверное, скажу эту форму. Мин ибдут шабан, да. Вот смотрите, по форме М. Давайте еще раз обращу внимание на это явление. По аффиксам сказуемой формы. Смотрите, сейчас вместо бин можно употребить м. Допустим, одр щам, да, вот видите, вот если возьмем вот это слово, одр щабын, да, вот если возьмем здесь, одр щам, если скажете одр щам, бын уберете и поставите м сюда, будет нормально. То есть это уже современная практика, в принципе, многие так сейчас и говорят, разговаривают в устной форме. Или, допустим, тут слово кильче есть, да, вместо бин поставите кильчем, мин кильчем, я иду и возвращаюсь, тоже будет правильно. Или щерще, бин, щерщем, если скажете, тоже будет правильно. Парщам вместо бин, поставите, тоже будет правильно. То есть помните, что бин форма, если поставите будет, то есть это тоже будет правильно. Так, давайте дальше. Идем, объясняю теперь следующее. В хакасском языке, если вы двигаетесь в какую-то сторону, именно в сторону, скажем, в сторону аскиза, да, ну, да, урте, Елена Трофимовна, урте, правильно. Если вы двигаетесь в какую-то сторону, в любую сторону, в хакасском языке указывается аффиксами зар, зер, сар, сер. Ну, понятно, зар, сер на звонкие основы, сар, сер на глухие основы. Зар на твердые гласные, ну, зар, сар, сер, сер, зер, сер на мягкие, да. Надеюсь, это вы понимаете теперь. Вот, направление, ну, допустим, асхс, по-хакасски это аскис. Асхсар, мин асхсар парщам, да. Я иду или еду в аскиз. В хакасском языке что еду, что иду можно употребить слово парщам. Мин машина парщам. Ну, потом это разберем, на машине еду. Или мин чазах парщам, чазах пешком, да. Мин парщам. В общем, мин парщам или на машине, или пешком все равно парщам. Да. Мин асхсар парщам, да. Орте. Это направление. Теперь давайте мы опять потренируемся. Я еду в Москву. Пропишем выражение. Я еду в Москву. Так, орта. Я еду в США, за границу. Я еду в США. Ну, пропишите Америка, может быть, да. Еду в Америку. Так, США, США, вот смотрите, вот, Сарина, США, да, где это место? Шазар, да, урта, теперь правильно, Шазар, паршам, да. А теперь спросите, ты поедешь в Москву? Ты, вот на ты в Москву поедешь? Орта мин Америка зар паршам, орта Юля. А теперь вопрос, ты в Москву поедешь? Орта син Москва зар, правильно, парар зын. Ну, допустим, поедешь в Японию?
Вы в Японию поедете? Следующий вопрос. Вы в Японию поедете? Да, Юля Урта. Син Москва-Азар Парарзынма. Урта. Вы в Японию поедете? Вы в Японию поедете? Так. Так, смотрите, так. Серер Япониязар парарзын, да. Серер парар. Смотрите, вот, да. Сказуемую форму нужно выбрать отсюда. Зн это на второе лицо, а на вы. Вот. Орта. Серер Япониязар парарзар. Орта, да. Теперь исправилась, Юля, молодец. Парарзарба, орта. Серер Япониязар парарзарба. Да. Ну, в общем, вы начинаете понимать, да, каким образом формируются фразы в хакасском языке. Сначала субъект, то есть местоимение, потом вот аффикс отсюда, да, и глагол в последнем месте, а потом уже, если вопросительный знак, то мы берем отсюда. Теперь давайте еще так, откуда, теперь смотрите. Если вы откуда-то куда-то идете, то есть хотите обозначить, вот понятно, в аскиз, в сторону аскиза, да, зарзер. Но если из аскиза, как сказать из аскиза, то употребляете данген на звонкие основы, танкен, наннен. Вот здесь еще есть аффикс для сонорных, да. В первых случаях для сонорных не было, а тут есть для сонорных. Ну, допустим, ой, прошу прощения. Допустим, как скажете, я иду из аскиза. Ну, еду, допустим, я еду из аскиза, да. Как пропишите? Я еду из аскиза. Ну, я говорил, что еду, что иду, у нас употребляется глагол пар. Я еду из аскиза. Мин, да, из. Орта, Юля. Мин асхыс таң, на глухой звук, таң, да. Кильчем, возвращаясь обратно. Мин асхыстан кильчем. Или асхыстан паршам, тоже правильно. То есть я еду из аскиза, да. Кильчем, возвращаюсь из аскиза. Конечно, лучше сказать мин асхыстан кильчем. Кильчем иду в обратную сторону, еду в обратную сторону, да. Мин асхсар паршам лучше употребить. Мин асхсар кильчем, ну, как бы менее корректно, лучше паршам. А мин асхыстан кильчем, когда из откуда-то, лучше кильчем, потому что возвращаетесь. Дальше, допустим, вы едете из Москвы. Спросите, вы из Москвы едете? Вот спросите теперь. Вы из Москвы, вот употребляйте вы. Из Москвы едете? Нужно спросить, да. Вы едете из Москвы? Вы из Москвы едете, но в русском языке ведь тут хоть как ставь, все равно как бы понятно, а в хакасском языке нужно соблюсти правильно, то есть расставить акценты, да. Так, вот Сарина Урте, Юля ошиблась, да, вот смотри, Москвадан, тогда Паршазарба. Тоже правильно как бы, Серер Москвадан, Паршазарба, вы едете из Москвы, тоже предложение верное, но Серер Москвадан кильчезербе, вы едете из Москвы, едете ли, возвращаетесь ли, да. Оба предложения правильные. Серер Москвадан, исходный падеж, да, откуда? Кильчезербе, орте, что Сарина, что Юлия, правильно, да. Так, ну и последний класс аффиксов, давайте тоже разберем. Допустим, когда вы идете вдоль чего-то, ну, по дороге, вдоль реки, вдоль еще чего-то, вдоль дамбы, допустим, вдоль, в общем, да,
употребляется вот этот аффикс. Он не часто, может быть, употребляется в нашей жизни, но тем не менее как бы определяет место или имеет отношение к движению. Да, вот поэтому я сюда включил вот этот класс аффиксов. Ну, допустим, я иду по деревне. Мин алже парщам. Ну, понятно, жаже я не буду повторяться уже. Жаже к звонким основам примыкает, чаче, чаще к глухим. Вот алже. Алже по деревне. Кельже по озеру плыву, допустим, да. Хамже по шаману. Ну, по шаману-то, не знаю, вот как-то, может быть, не совсем корректно, но тем не менее. Ну вот, алже, кельже хорошо ложится. И вот, допустим, скажете, мин алже парщам. Я иду по деревне. Мин город ще парщам. Я иду по городу. А теперь пропишите, я иду по улице Щетинкина. Тут я уже задавал, Щетинкин. Так, сурже, да, по воде тоже можно, да. Сурже парща. Сурже парща, по воде плывет. По поверхности воды, да. Катер сурже парща. Катер сурже парща. Катер идет по воде, плывет по воде, да. Ледокол сурже парща, допустим, да. Пароход сурже парща. Ну и так далее, в общем. Ну, человек не может по воде идти, допустим, да, сурже. Щусще. Щусще. Щус это плыви. Вот, ну, так, по-моему, этот глагол. Щус плыви. Плыви. Кзе сурже щусще. Ну, давайте пропишу я это предложение. Кзе сурже щусще. Человек плывет по воде. Так. Да, я иду по улице Щетинкина, Орта Юля. Мин Щетинкин орамаже парщам. Правильно, Орта. Мин Щетинкин орамаже парщам. Я иду по улице Щетинкина. Так, ну вот, мы сегодня прошли, скажем, дополнительно еще следующие аффиксы, показывающие уже взаимодействие аффиксов с действиями, допустим, да, вот мин, я что-то делаю, ты что-то делаешь, и вы можете спросить, чем ты занимаешься, куда идешь, допустим, да, где ты находишься, вот эти все вопросы в русском языке, они теперь могут в хакасском языке быть употреблены именно с помощью вот этих вот сегодняшних аффиксов. Конечно, по каждому аффиксу надо будет потренироваться. И на следующее занятие, на завтра, я думаю, еще раз мы примеры будем подбирать и будем еще раз закреплять вот все наши действия, да, вот эти вот вопросительные знаки и аффиксы сказуемой формы. И будем еще завтра тренироваться по классу вот этих вот аффиксов. Сурглар парбе, вопросы есть? Все ли было понятно вот по этим аффиксам, по новым? Сугда чем лучше сугже, чем сугда. Не совсем корректно, как бы вот меньше сугже, чем сугже лучше сказать. Сугда чем тоже, наверное, можно как-то мин сугда чем. Я нахожусь как бы в воде, получается, да, мин сугда чем. Но лучше сугже по воде. Может быть, сух алтынды, вот, ну тогда уже там ситуация другая, под водой, да, а именно по воде или вот на воде все равно сухже. Вот здесь лучше употребительное сухже парщам, сухже щем. Так, ну, отрицательный аспект мы сегодня пока не затронули. Давайте мы закрепим утвердительную форму. Вот, с этими дополнениями, а потом уже будем работать с отрицательным аспектом. Так, ну, вроде бы я пытался объяснить так, чтобы было понятно. Я тут не сказал какие-то падежи, ну, как бы намеренно пока это делаю, чтобы не углубляться в название падежей, и просто по смыслу, надо понять по смыслу. И я пытался указать, что вот если мы где-то место хотим обозначить, дадия, да, тати. Если куда-то мы движемся, в какую-то сторону, зарзер, это аффикс стороны. Если откуда-то исходим, да, мы дангден, тангден, нангден, надо будет запомнить. И если вдоль чего-то как-то, да, вот, то употребляем вот это. И вот теперь смотрите, теперь уже мы дошли
до уровня, где-то у нас, кто плотно посещает наше занятие, ну вот Сарина, вот, Елена Трофимовна, Юлия, Наталья, да. По сути, теперь мы дошли до уровня, когда уже можно формировать и закреплять вот эти вот фразы. Надо выходить уже на свободный уровень общения, и тут есть возможность задать вопросы. Мы еще где-то 5 занятий, 7 занятий пройдем, там еще местоимение вопросительное пропишем, еще дополнительно мы времена усилим, там тонкости, помните, мы обговаривали недавно прошедшее время, там еще вот, мы потом закрепим, конечно, тут вы понимаете, не все аффиксы в этой таблице, но тем не менее основная форма есть, базовая форма есть, и надо эту форму теперь уже заучивать до автоматизма. Нужно довести до автоматизма, потом уже мы будем уже на эти структуры накладывать уже дополнительные уже тонкости, вот, тонкости действий, тонкости там прилагательные пойдут у нас, наречия пойдут, там еще послелоги у нас пойдут. Ну, в общем, там есть, конечно, много еще изучать чего, но это базовые формы. Вот это должно быть уже на автомате. Именно вот эти вот основные формы времени. Вот. Это все должно быть. То есть, ну, чтобы долго не думать, да, над тем, как построить фразу. Ну, все алгыс ползын, спасибо, что сегодня пришли. Завтра также в 8:30. Думаю, что мы повторим вот эти же аффиксы. Я хотел сегодня пройти еще чтение газеты «Хабар», но не успел. Наверное, завтра почитаем. Если вопросов нет, то таңдағы шетере. Таңдағы шетере значит до завтра. Туғас шабыз таңды ирді. Таңды ирді завтра вечером. Че аным жоқтар, паза туғасанжа.